Приветствую всех! Очень часто родители детей с ЗПР, задержкой психоречевого развития, обеспокоены их будущим. И многие задают вопрос, а не приведет ли это к интеллектуальной недостаточности, умственным проблемам? Как решить эту ситуацию? ЗПР все-таки это функциональное состояние, то есть во многом случае наступает выздоровление, обратимый процесс, и ребенок действительно потом начинает учиться с общими детьми вместе в классе. А вот умственная отсталость, она все-таки носит тотальный органический дефицит. И здесь эти состояния можно отличить по ряду признаков. Ну, например, при ЗПР поражение нервной системы не так выражено, имеется ряд биологических факторов. При умственной отсталости это часто тотальное, глубокое поражение мозга. Может быть при недоношенности, травме черепно-мозговой, при генетическом заболевании. То есть сама причина, повлекшая интеллектуальную недостаточность, она гораздо глубже. При умственной отсталости все-таки дефицит носит всеобщий характер. То есть такой ребенок имеет предел обучаемости. Вот обучаем до какого-то предела, и больше мы не можем обучить ребенка. Не берет, не развивается мышление, не развивается логика, не развиваются различные когнитивные сферы, связанные с мотивацией, волей, желанием. А ЗПР все-таки носит обратимый характер. И при раннем лечении, вовремя подключение специалистов, логопедов, психологов, педагогов, нейропсихологов, медикаментозном лечении, исключение факторов вредности, которые могли привести к этой причине, ЗПР все-таки приводит к выздоровлению. Лишь в отдельных случаях мы иногда видим некоторую утомляемость ребенка в школе, капризность, возможно, эмоциональную неустойчивость, но эти дети обучаемы и могут учиться со всеми детьми хорошо. До 3 лет обычно правомерен диагноз ЗПР. После 3 лет мы смотрим, насколько идет динамика, зачем нужно наблюдать. Развивается ли речь, развивается ли коммуникация у ребенка, улучшается ли поведение. И такой срез можно делать раз в 3-6 месяцев, посетив специалиста. Уже в 5 лет необходимость есть проведение тестирования ребенка, и такая методика называется тест Векслера. Чаще всего ее проводит психолог по МПК. Но и в дальнейшем лечение ребенка продолжается, потому что все равно связи нарастают, есть пластичность мозга и есть возможность улучшения когнитивных функций. Поэтому обязательно проводите ЭЭГ-диагностику, делайте когнитивно вызванный потенциал, изучайте свой уровень интеллекта с помощью теста Векслера, ну и дальнейшее, конечно, совершенствуйте свои учебные навыки. Спасибо за внимание.